Всех приветствую на своем канале. Сегодня хочу с вами поделиться таковой проблемой. Хочу рассказать, где Sense, мелитопольский двигатель 2013 года. Есть регулировочный болт жима сцепления, то есть в каком положении сцепление берет. Раньше, позже, если у вас есть такая проблема и вам это не нравится, вы можете спокойно отрегулировать его самостоятельно. И еще хочу добавить один нюанс. То есть была проблема, был скрип при выжимании самого сцепления, то есть не на самой педальке внутри, а педалька бесшумно наживается. Когда выжимаешь педальку и посмотреть со стороны капота, где установлена коробка, конкретный скрип идет именно в самом выжимном цилиндре, то есть в поросенке по-народному. Я хотел вам показать, в чем проблема и как ее устранить. Значит, начнем с того, что у нас коробка в принципе снята, мы занимаемся именно коробкой, заменой полностью сцепления. Но скажу так, в рабочем состоянии получается эта вилка выжимная стоит вот в таком вот положении. То есть вот здесь полуоси, это внутренняя часть. То есть смотреть нужно вот сторона капота. Вот со стороны капота. Здесь на вот трех крепежах установлен вот таким вот образом тормозной цилиндр, рабочий цилиндр выжимной на сцепление в Sense. Вот здесь вот таким вот конусным вот он штырьком входит в это зацепление. То есть получается, если вам нужно отрегулировать, конкретно отрегулировать именно жим сцепления на этих новых двигателях, получается, я вам покажу. С той стороны вот эта вот гайка, фиксаторная гайка, и вот сам регулятор. Вот сам. Отпускаете вот эту гайку, отпускаете, и вот таким вот шестигранничком, когда уже гаечка полностью снята, вы можете выставлять себе больше, меньше, то есть будет раньше брать или позже. Это может быть вам, скажем так, пригодным для того, как если сцепление немного подизносилось, вас не устраивает именно положение педали в момент трогания, вот именно вот этим вот этим болтиком, когда отпущена гайка, регулируется сам именно момент трогания на сцеплении. И скрип, хочу добавить, получается, был именно в этой части. То есть вот здесь мы уже немного почистили. Здесь было все рыжее, забитое, закоксованное. То есть получается, в тот момент, когда происходило усилие от этого рабочего цилиндра сюда, в этот конус, именно здесь происходил скрип. Из-за того, что здесь все было забито, грязное, и, соответственно, как раз эта ржавчина и закоксованность приводила конкретно именно к этому звуку. Вот я вам покажу. Вот так вот оно стоит у вас на автомобиле. То есть пыльничек мы уже отодвинули. Пыльник был вот здесь. Я хотел просто показать, до какой степени вот оно проржавело. Вот этот шток был проржавел. Мы сейчас его, получается, полностью почистим. Уберем всю ржавчину, что здесь, что здесь. И когда обратно установим, вот в этом положении то есть вот именно вот эта вот конусная часть, из-за того, что здесь было очень много ржавчины, происходил такой именно скрип, повторюсь, в двигателе, не на самой педали. Вот это вот проблема, из-за которой скрипит у вас этот рабочий цилиндр. Вот так вот. Чистите, смазываете. Сюда немножко, капельку литольчика. И все. И собираете в обратной последовательности. Вот так вот. То есть для того, чтобы добраться и почистить, то есть это будет установлено на коробке, можно в принципе отпустить вот этот вот болт конусный, который держит саму вилочку, и отодвинуть в сторону. То есть не бойтесь, там получается в самой вилке, если брать вилку, вот есть здесь направляющая. То есть не бойтесь ни за какими последствиями, вы не попадете по-другому никак. Просто не попадете. Вам просто надо будет ее немного крутнуть. Можно даже не крутить, снять. Есть два варианта. Или здесь можно открутить, отодвинуть в сторону. Здесь вычистить в любом случае. И, соответственно, этот сам шток прочистить. Или проще вам, конечно, будет, по моему мнению, открутить вот эти вот три гаечки и снять просто с корпуса. Вот, и цилиндр вам будет проще достать. Вот в таком положении у вас здесь будет коробка, а здесь цилиндр. Значит, здесь полностью можете спокойно вычистить. Попробуйте по моему методу. А там, который будет установлен уже на низу, здесь тоже можно вот на коробке в таком положении вычистить хорошо, вымыть, помазать смазочкой литольчиком и поставить все назад. Скрипа не будет. Всем, кому было это видео интересным, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока.